Пап, смотри, какие оценки получил, все пятерки. А ну дай посмотреть. Молодец, сынок, все пятерки. На Новый год с меня мотоцикл. Так, где же мои деньги на мотоцикл моему сыну? А вот. Ах, обманщик сын. Двойки получил. Ну, я знаю, что ему подарить. О, наконец-то Новый год, там у меня ждет мой подарок. О, там мой мотоцикл. Что за мотоцикл для детей? А ну-ка, сынок, подойди сюда. Это тебе за плохие оценки.